Oh! А вы видите, машина стоит. И что теперь? Давай, помалу! Давай. Молодой, Лика. Лопнул сейчас. Отойди, Андрюх. Надо вдвое, вдвое надо. О-о-о. Давай, давай, давай. Поехали. Не-не-не-не. Давай, поднимай, поднимай, поднимай. Поднимай, поднимай, поднимай. Там колесо уже считаешь. Там надо. Давай дырку. Помогу. Руля. Подожди, сейчас руля вывернет и поедешь назад. Как удобно, да? Не драчь. Все по-хорошему встать бы на бок. Нормально. Давай, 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 давай. Фара не герметичная. Ага. Хотя. Не заводи. Ой. Давай, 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 нормально. Давай, давай, давай. И пусти, рака. Мой бро! Да как он заглушит? Пойди, а то порвется. Они бы две машины зацепили. Мне кажется, вряд ли он вытянет ее. Их там что-то две собралось. Какая красота! Говорил, мы
Машина запускает. Что машина запускает? Кольца, блядь, пускает. Бум. Огонь, машина, ёп. Огонь, пацаны. Ну, давай, кольцо выйду. Оп, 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 пошло, пошло. Итак, это обращение к тому пидорасу, который спиздил у меня дворник. Чтоб у тебя, сука, гандон член отвалился. Потом ты его сожрал, нахуй, высрал и еще раз сожрал, сука. Пиздец, как так ехать, блядь? Еще и по пробкам еще в этот снег. Нельзя было их там вчера спиздить? Еще и, блядь, за двушку дворники. Гандон, блядь. Слов нет одни маты. Смелый Паджеро. Залазь. Убегайте все с дороги. Убегайте с дороги, лезьте через этот брусвер. Перелазьте лучше туда. Ну его нафиг. Запросто. Сейчас, если не зайдет, все. Блин, а не дай бог тебе палки. Уйди! Щемись! Ну, уйди, дай! Не дура! Только Иван! Нету больше автобуса. Блять, ебанутая сука! Кобыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Да назад ей, господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина купила, блин. Ей его списательные знаки. Сейчас это боится. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Понятно. Слушай, пипец. Разбила машину человеку. Больная, так свалить сейчас, смотри. Болезнь, по-моему. Либо пьяная, либо чуть.